Ну что вам рассказать про Сахалин? Шутка. Конечно, про чайник фирмы Китфорд, на который я случайно наткнулась в интернете. Как говорят, глаз упал на этот красивый ретро-чайник. Девочки, мальчики, он и в натуре красив, как на фото. Вода в иллюминаторе видна. Греет быстро, не сильно шумит, сохраняет тепло и выглядит как настоящий стиляга. В мою кухню он вписался идеально. Покупкой довольна. Приглашаю вас на чай.